У мене давление УП 200. 200 давление, 50 УП. Отказала левая лапа, учащенное сердцебиение и слабый пульс. Все, я, наверное, все. Поэтому вызывай, наверное, скорую алабайскую помощь. Вот так буде. Ну що, повірила? А? Повірила? Це я тренуюсь. Я решив податься в актери. Буду актером. Сначала хотів двинуть в Бразилию. Бразилию это в сериалы. А потом думаю, нахуй воно мені надо. Тільки соплі жують. Подамся в Netflix. Netflix, это ж модно, хорошо. Там 3 сериал, сняли 3 сезона, а в 4-м я буду сниматься. Как вольнуем кучку трехпорционную. 3 порції кучки, вони там всі прихереють. Ну, з моєго.